Рига місто на півночі Європи, місто з усіма атрибутами столиці, визначними місцями, гарною архітектурою своїми загадками. Світофори задівають розговор. оживають і та Ночи выбирают цель, все города красивы, а Рига топ-модель, Куда я иду дело личное? Со мной моя песня столичная, Забравшись на башню святого Петра, Я сверху пожелаю

Вулицями головного міста Латвії можна гуляти не один день, і все одно кожен раз знаходитиме щось нове для себе. Саме тут, майже біля берегів Балтійського моря, на березі Даугави була одна з ключових точок міжсезоння не тільки для будівельника, а й для інших клубів-учасників об'єднаної ліги ВТБ. І головна загадка риги для киян була не в пошуку давніх історій старого міста, що сягають часів середньовіччя. А у тому, з якими саме командами будівельник буде грати у груповому турнірі ВТБ ліги Саме жеребкування проходило не у традиційних для цього місцях, різноманітних залах, театрах чи офісних центрах, а у більш сприятливій для літа атмосфері у Володенському наметі прямо на березі Даугави. Там розмістився імпровізований прес-центр Ліги. Слід відзначити, що висвітлювати жеребкування приїхала велика кількість журналістів, найбільше з сусідньої Литви. З України церемонію відвідали двоє представників. Першим словом взяв президент об'єднаної ліги Сергій Іванов, який окреслив найближчі і більш дальні перспективи ліги. 18 команд, дві групи, по 9, 16 команд в основній сітці. Сегодня были приняты два новых члена Лиги ВТБ, которые начнут турнир с основной сетки. Это известный всем киевский «Будивельник», советское время «Строитель» и э, российский клуб «Нижний Новгород». До речи, наш клуб действительно был в центре уваги. Не секрет, что руководство Лиги давно хотело видеть не клуб Украины у своих лавах. Представлення команд учасниць нового сезону Ліги ВТБ відбулося під відомі рок хіти минулих років. Будівельнику дісталася пісня групи Гансен Roses. Однак, ведучий відомий коментатор Роман Скворцов, мабуть, так відвик від імені нашої команди, що не зміг прочитати його з першого разу. Чод'юстию Крейнієнпортісипенс Юфрейнін чемпіон Будівель Дікія цей момент аж ніяк не вплинув на хід подій. Спочатку відбулося жеребкування кваліфікаційного турніру, в якому візьме участь і Дніпропетровський Дніпро, а потім розпочалася основна частина церемонії. Власне, вона проходила за стандартною схемою. Спочатку вибралася команда, а потім одна з двох груп, в якій вона буде виступати. Організатори заздалегідь розвели по різних пульках російських грандів Цеска Інхінкі Литовських Жальгіріс та Літолу Срітас та звичайно дві українські команди будівельник та «Зовмаш». Останню місію виконував президент Федерації баскетболу України Олександр Волков. Один з ведучих церемонії в особі генерального директора Ліги Андрія Широкова нагадав колишньому гравцю будівельника про старі часи. Ми напомним, це трохи по-другому. Олександр то зараз нам розкаже, секунди, сікунди, кто хто в ньому грав? Кто выиграл, кто забил решающий бросок, откуда и где была игра? Я думаю, что, конечно, это нескромно про себя рассказывать. Но к счастью, здесь есть Римас Куртинатис, участник этих событий тоже. Он бы мог рассказать. Единственное, могу сказать, что Римас после этого броска ушел в раздевалку и снял кеды. Это я точно знаю. Да. После броска. А потом пришли и два московских судья, известных судьи. Михаил Григорьев, Михаил, Михаил, Давыдов, даже не могу их имена произносить до сих пор, они решили, что надо минуточку сыграть, и все пришлось опять одевать кеды. Ну, жаль, считают, что они выиграли, а все-таки А золотые медали у вас. так получилось. А вот вы знаете, у нас тут был один ролик, посвященный финалу четырех в Каунасе. Вас там представляли? и вы вышли в этот момент, в момент представления на центр площадки и сымитировали бросок. Дразнили кауновских болельщиков, да? <laughs> Напоминала традициях, что традиция традиции надо помнить. <laughs> Понятно. Но генеральный директор Жальгерис от Паулис нас здесь. Тогда он ходил в начальную школу. Паулис, так вот если сейчас теми же руками Александр Анатольевич вытащит шарик с будильником, теми же руками, что он забросил в ваше кольцо, у вас будет шанс вести счеты.

И путилигос Ну как хотели, как хотели. Так. Вы знаете, я всегда жребий выполняю под заказ. Если вы обратили внимание, заказы можете присылать на интернет-сайт Французского У нас не не а, прибыльная организация, так что не переживайте. Серед суперників киян буде і латвійський лев, російський «Унікс» і новачок ліги «Нижній Новгород, а також команда з дещо екзотичного для нас Казахстану Астана буде змога удівельника поквитатися з хімками за поразку у минулорічній кваліфікації Євроліги. Ім'я останнього суперника підопічних зв'яз на стане відоме на початку жовтня, коли пройде кваліфікація. жеребьевка отличная, очень попались хорошие, хорошие, мощные соперники, отличная георака, получился как прошлый как чемпионат Советского Союза. Поэтому очень интересная, хорошая команда, я очень доволен. Ну, пока еще, видите, мало кто знаком с этой командой, поэтому посмотрим, но я думаю, я думаю, это будет мощная, даже сильная команда. Вот, поэтому, ну, довольно, особенно, жалили химки. Очень, очень Будет очень интересный сезон. Жажда реванша перед химками у нас за прошлый сезон. Обязательно. Будем стараться, будем <сос> стараться, поэтому, то есть уже цели, задачи у нас корректированы, поэтому будем готовиться. Ну, хорошо. Я очень довольны же ребят у у болельщиков предстоит сразу. очень хороший, да, интересный мы, сезон. Мы, мы рады с удовольствием поедем играть и будем ждать, когда вы приезжаете к нам и будет хорошая борьба и надеюсь, что фанам понравится, который. Постарше люди все знают и все помнят. И можно все видеть видео и знать. Это не так давно все было. Литовцам не надо это, про это упоминать, все, все все знают. Тяжелая группа, но и, и другая такая же самая. Я не думаю, что какая-то группа послабее. По, по Самое главное, поездки, как полететь, как, как увидеть другие страны это самое главное. Будет интересно. Это новый шаг баскетболя там, в Казахстане. И надеемся, что этот шаг будет, будет хороший для них. И мы поедем, сыграем и посмотрим, как там все есть. Как говорится, жребий не выберешь, какие они, они брошенные и с кем Пришлось играть с теми, будем играть. И, конечно, чемпионат ВТБ это очень сильный чемпионат. И я верю, что там будет хоть одна спокойная игра. Конечно, есть фавориты этой команды, играющей в Евролиге, в Еврокапе, и, безусловно, они будут среди фаворитов. Остальные команды на сегодняшний день тяжело что-нибудь оценивать, потому что еще не закончены комплектировки. И я думаю, что это, именно это будет иметь большое значение. Насчет э, перелетов, переездов, я не думаю, что в сегодняшние времена это большая проблема. Ну, конечно, Казахстан – это другая полоса времени. Может быть, это будет насколько-то ну, э, иметь влияние. но в сегодняшнем баскетболе игроки уже привыкли к таким изменениям, и я этого большого значения не придаю. Я думаю, что лига развивается большими шагами. Мне, я уже не первый год буду играть в этой ВТБ-лиге этой и вижу по организации, по проведению игры, это самый высокий уровень. Баскетбол тоже очень высокого уровня, и я просто рад, что ВЭФ участвует в этих... Церемонія закінчилася, а після цього у всіх учасників була змога поспілкуватися у неформальній атмосфері. А катер, на якому відбулася прогулянка по Даугаві, дійшов майже до її герла. Тепер керівництво будівельника залишається доформувати склад. Після цього команда приблизно у середині серпня розпочне підготовку до сезону, який, сподіваємося, стане не менш вдалим ніж минулий.